Добрий день, з вами або стів. Я Анна Ватман. Сьогодні у нас в студії Олександра Мезінова, керівник та засновник притулку для тварин та голова комісії по захисту тварин при департаменті Богоустрою. день. добрий день. Добре. Ми запросили вас у зв'язку з досить неприємними новинами. Я хочу, щоб ви сама детальніше просто розповіли, що відбулося, і як нам з цим всім далі жити і протидіяти. Хочу сказать, что события, собственно говоря, печальное связаны с городом Николаевым. В этом городе достаточно много было собак бездомных, и в общем-то различные люди, различные власти, да, которые приходили значит, на место, значит, они пытались решать эту проблему. Но каждый по-своему и, как говорится, особо так вот серьезно, никто к этой проблеме не подходил. Поэтому, в общем-то, в, в городе возникла такая ситуация, да, собственно говоря, и во всей Украине возникла уже давно ситуация: что с бездомными животными нужно решать вопрос. А так как мы находимся в 21 веке, так как весь мир уже практически отказался, ну, по крайней мере, цивилизованные страны, уже отказались от варварского решения этого вопроса, то э, все э, адекватные люди понимают, что решать э, проблему с бездомными животными нужно гуманными методами. Более того, э, я хочу сказать, что э, методы, которые э, предполагают убийство животных, они не работают. Давайте трошечки мені вже хочеться трошки поглибилося поглибитися у тему саме з Миколаєва. Що там відбулося? Що це за закон і чому так відбувається у дійсно 21 му сторіччі в Миколаєві... В общем-то в последнее время э, начали массировать тему убийства животных, э, потому что якобы много слишком животных в городе, они э, слишком мешают э, людям и э, что-то нужно с ними, вернее, их нужно убить в обязательном порядке. То есть другие методы абсолютно неприемлемы для э, некоторых э, Николаевцев. Очень активно включились в эту тему значит, мэр города, заммэра, значит, мэр города Синкевич, значит, заммэра Макарчан, значит, начальник департамента ЖКХ Палько и начальник отдела экологии это Корчагов. Плюс к ним присоединились еще некоторые депутаты, значит, в Николаевске. И в результате они приняли решение, совершенно великолепное в кавычках, которое гласит о том, что на ближайшей сессии они хотят рассматривать, ну, по их версии это будет 8 сентября. Хотя, в принципе, по их методам вообще, я так думаю, что они могут это протащить и раньше. То есть они хотят значит, принять изменения в программу уже существующую, которая существовала с 10 по 17 год значит, о том, чтобы... Это программа гуманного урегулирования бездомных животных в городе Николаеве. В общем-то, она немного по-другому называется, но, в общем-то, суть та. Значит, они хотят внести эвтаназию, причем тотальную эвтаназию. То есть туда попадают все животные города. Ну, в основном, в общем-то, собаки, но коты, я так понимаю, судя по тому, что они написали, коты туда тоже попадают. То есть сейчас Николаев просто берет ловцов, берет, значит, машины, выезжает, отлавливает животных и их просто гуманно, как они выражаются, убивает. Ну, гуманно убивает, я вообще считаю, что это слова совершенно несовместимы. А, а. Чи, действительно, там такая проблема, что треба вбивать тварин, сколько у Николаеви, Никола... ну, какая там ситуация с тваринами? Ну, смотрите, в прошлом году Animal ID совместно с значит, Николаевскими зоозащитниками, совместно с коммунальным предприятием города, которое занимается животными. Значит, с добровольцами, волонтерами они подсчитали животных в городе Николаеве. Получилась цифра 7392. Mm -hmm. Значит, это было сделано благодаря методу, который предложили значит, мировая, мировые организации, вернее, международные организации с мировым именем, значит, которые уже опробованы во многих странах. И, значит, для этого разбивается город по квадратам. Значит, берутся квадраты различного цвета, разного цвета, и считается какой-то определенный цвет. В следующем году желательно считать тоже этот же цвет, потому как для того, чтобы сравнить, нужны, нужны естественно, те же, как бы, те же квадраты города, потому что иначе немножко будет другая ситуация. Значит, в этом году получилось, мы тоже делали подсчет, вот я тоже присоединилась к Виктору Копачу и Animal ID, и очень активно в этом плане значит, выступили КП значит, Николаевская по животным, значит, волонтеры, и мы насчитали, значит, 4899 животных. Причем, я хочу сказать, что считали очень тщательно, те же желтые квадраты, как и в прошлом году. Значит, очень мало было щенков, очень мало было ничтожное количество беременных сук, да, то есть очень много было с чипи, не чипированных, а клипсованных животных с клипсами, и вообще я с удивлением заметила, что в Николаеве действительно я вижу ну, действительно меньше, гораздо меньше животных, и я хочу сказать, что все это только благодаря тому, что КП стерилизовала во все животных. Значит, волонтеры, зоозащитники стерилизовали животных, устраивали животных. И плюс есть такая статистика, что бездомные животные от года до пяти, в общем-то, живут на улице. В основном от года до трех. И поэтому, собственно говоря, так как они были стерилизованы и они не размножались, уже многие, да, большое количество николаевских животных стерилизовано. И так как они уже естественным путем уходили, да, то количество животных уменьшилось. Поэтому я считаю, что проделана за этот год огромаднейшая работа вот ИКП и зоозащитниками, любителями животных, не только для того, чтобы животным было хорошо, а для того, чтобы городу именно Жителям стало комфортнее находиться в нем. Поэтому я считаю, что так как результаты просто налицо и такими темпами, тем более если выделят более приятный бюджет да, для КП, например, чтобы оно больше могло стерилизовать больше вакцинировать, кстати, вот когда стерилизуются, сразу же вакцинируются от бешенства, это очень немаловажно, вот, то я думаю, что КП, ну не я думаю, а это их прогнозы, и я считаю, что это правильные прогнозы, они могли бы увеличить гораздо больше своей мощности, вот, и думаю, что за год, за два, ну, они бы могли уже перестерилизовать практически, ну не практически, а всех животных, угу. плюс для чего, собственно говоря, туда приезжали э, Виктор Копач, э, Animal ID и, собственно говоря, я в поддержку э, для того, чтобы предложить КП, во-первых, э, программу по регистрации, программу по э, э, прозрачному ведению, э, значит, деятельности КП, вот, э, идентификации животных и вообще, э, как бы немного э, помочь, в общем-то, николаевским зоозащитникам и КП, наладит работу по образовательно-просветительной работе, по работе со СМИ. И я считаю, что это очень прогрессивные вещи, не только я считаю, мировая общественность прогрессивная так считает. Вот. И более того, у нас в Киеве тоже это сейчас вот как раз начинает работать. Мы надеемся, что будут результаты очень скоро. И плюс у нас были выборы главы КП, так что мы очень надеемся, что придет человек, который вот займется во всю максимально продвигать вот эти прогрессивные методы, чтобы и в Киеве тоже стало меньше животных, и чтобы было безопаснее и людям и животным. Так вот, значит, по Украине уже действуют такие вот успешные программы. Например, во Львове. Львов уже практически решил проблему с бездомными животными. Там уже чуть больше 300 животных бездомных. А почему? Потому что они не убивают животных, и в это время те животные, которых не успели убить, они плодятся. Uh -huh. Плюс те животные, которые выброшены, домашние, домашние животные, выброшены владельцами, они попадают на улицы города, опять же они размножаются, опять же они создают те же ситуации с ДТП и так далее, то есть покусы и все прочее. Это все тоже, то есть идет пополнение на улицу животных. И вообще по международным данным, по международной статистике, 86%, <coughs> которые на улицах животные, это домашние, бывшие животные. Я вас перепрошу, мы сделаем небольшую паузу а, и вернемся с этой темой.